читаю стихи русских поэтов, начиная с 18 века и по наши дни. Упор делаю на региональных поэтов, знакомых, незнакомых. Всегда хочется и почитать, и, наверное, и послушать хорошие стихи, о которых вы даже не знали. Слушайте. Игорь Бяльский. Украина, Россия, Узбекистан, Израиль. Утро в городе. Хорошо, что впустую истратил шальные рубли. Не оставил для будущих праведных дел ни гроша. Подчистую и руки отмыл, и глаза округлил, только душу не смог. Да на то ведь она и душа, ни шиша не заначил ни к празднику, ни на помин. Промотал, продымил их чумных, даже дух улетел, и теперь все на месте. Желудок и гемоглобин, и походка, и взгляд, а душа ишь чего захотел. Мотив. На могильной плите ложбинка для живой дождевой водицы. И сюда, а куда им деться, по весне прилетают птицы. Здесь ни лужица, ни болотца, степь да степь, да еще пустыня. Как поется им в некростане о небесной своей гордыне? Не скитающиеся души, неразумные божьи твари, все, что ведомо им о вере, это влага в надгробной таре. И садятся на теплый камень, на орнамент забытой вязи, поминая почивших в бозе, но с минувшим не зная связи. Синий воздух из тьмы струится по надвогнутостью узорной. И летит к площадям базарным, а потом и к вершинам горным. И во мне мастера культурных, но художественных традиций след оставили беспризорный. Прилетайте, друзья, напиться. Обещает осадки сводка. Весной, когда и муравьи крылаты, все в мире вновь готово для полета. От градин звонких до апрельских грез и лепестков пропеллеры омыты, и всякого аэрофлота льготы кончаются. Летать так уж всерьез. Весной, когда и яблони, и взгляды взмывают, и ни злости, ни обиды, куда ни глянь, все в мире небеса, природа милости не ждет от моды на экологию ли, на свободы свои сама являет голоса. А среди них и твой, замысловатый, прокуренный, приблудный, виноватый, и все-таки весенний, черт возьми, не царь, но и не раб круговорота. Лети, и да хранит тебя работа прошедших лет и будущей зимы.